меня Вадимкина машинка. Большая она или маленькая? Большая, ту, которую вы на Новый год дарили. Нажми на нее, она же так нажимается, типа так зык. Когда нажимаешь, она монтирует колеса и такие вниз. Чего? Нет, подожди. Ну нажми просто на нее. В смысле? Так тут нету кнопки туда. Вот. Кота ее вперед-назад. Сейчас. Могу сказать, я тебе не верю. А пульт есть у тебя там или только машинка? Только машинка. А колеса на ней резиновые? Да. Или пластмассовые? Резиновые. Точно резиновые? Да. А нажми, они типа как вздутые или накачанные? Накачанные. Да, они были вздутые. Покрути вправо-влево. Вот. Крутится. Покрути еще раз. Начало. Это робот, пылесос. Нет. Тихо.